Вибір життєвого шляху особлива подія для кожної людини. Причому особлива не тому, що вперше дає можливість зробити щось важливе, але легковажне, та не питаючи батьків. А навпаки, це напевне перша по-справжньому відповідальна річ, відлуння котрої ми відчуваємо протягом цілого життя. На телеканалі Самать програма Мій вибір я її ведуча Марина Клименко, гості нашого наступного випуску, Тетяна та Олександр зробили свій вибір. Добрый вечер, Татьяна. Добрый вечер, Александр. Здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите поподробнее, чем вы занимаетесь. Наш театр в первую очередь занимается обучением всех желающих научиться этому искусству. На данный момент мы развиваемся в двух направлениях – неоновое и огненное шоу. В постановках присутствуют практически одинаковые элементы, но со сцены они смотрятся совершенно по-разному. Не он завораживает своей же яркостью, своим волшебством, а огонь является стихией, которую мы приручили, и от него невозможно отвести взгляд. Скажите, жанр, в котором вы работаете, довольно-таки экзотичен. Как и где он возник? Жанр, в котором мы работаем, давно уже не экзотичен, так как в нынешнее время каждый знает, что такое огненное шоу, но у каждого свои представления по поводу него. Из-за большого количества коллективов, ну, так, например, как в нашем городе Новомосковск, насчитывается примерно 5 коллективов, но они не относятся к постановке шоу-программы. И в связи с этим у многих людей складывается негативное впечатление об этом жанре. Откуда произошел как гласит наш знающий Google или Википедия, <свят> огненное шоу произошло в Новой Зеландии, в племени Маори, приблизительно ну, на побережье Тихого океана. Скажите, вы сказали, что складывается негативное впечатление. А почему так? Ну, знаете, как каждый театр ставит свое, свою шоу-программу, и некоторым людям нравится, а некоторым нет. Но вот надо относиться к этому очень профессионально. И главное, вот это подбор музыки, чтобы каждому зрителю понравилось. Даже тот, кто не слушает, например, там, такую музыку, но чтобы ему это вот, вот так. Александр, теперь к вам вопрос. А пытались ли вы себя пробовать в вашем театре именно в другом каком-то направлении? Мы не пытаемся, а занимаемся. С каждым днем мы стараемся быть все лучше и лучше. И чтобы у нас были более интересные элементы и номера мы используем другие виды искусства, такие как акробатика, танцы и жонгляж. А какие преимущества такого вида искусства именно в нашем театре? Это более красиво, это зрелищно, и мы выделяемся среди других театров. Выступать вы выступаете в него новых костюмах, скажите, а какие это именно костюмы, как вы их придумывали, или где-то, может, как-то вам кто-то помогал? Ну, мы брали костюмы, например, из разных игр, что-то сами придумывали и делали этот костюм. Татьяна, по каким программам вы занимаетесь с детьми? Легко ли им даются такие занятия? Наверное, это все сложно все-таки. Ну, как известно, чем младше ребенок, тем легче ему научиться чему-то новому. Так и с пойми. Конечно же, не всем дается э, вот, все сразу научиться, но мы пытаемся найти индивидуальный подход каждому ребенку. Также у нас маленькие детки учатся быстро, и порой сам удивляешься, как они все это достигают быстрее, даже вот, чем, как мы учились. Да, вот. Ну и практически все детки умеют крутить номера, вот, как, как, старший, как старший состав. Насколько сложно деткам учиться такому виду искусства? Только маленьким деткам? Конечно же, не просто. Тем более, у них маленькие ручки. Это очень тяжело, это надо быть немножко накачанными. Но они пытаются, стараются, они хотят выступать у нас. И у них довольно-таки неплохо получается это все. Так, моя коллега приготовила небольшой сюжет о вас. Я сейчас предлагаю нам его просмотреть. Вогонь стихія, яку неможливо приручити, але з нею можна подружитися. Краса яскравого вогняного світла заворожує багатьох людей, а краса танцюючого вогню призведе в захват та захоплення кожного. Такий неординарний вид мистецтва існує в нашому місті. Театр налічує 25 артистів, четверо з яких найменші. Їм лише сім рочків. Такі маленькі, а в них вже живе дух вогню, і вони прагнуть бути майстрами свого захоплення. Талановиті та неординарні Одинарні артисти беруть участь у міських заходах в різних українських та міжнародних фестивалях. Завдяки такому мистецтву багато учасників вже побували за кордоном, підкорювали простори Туреччини. Вже за останній рік вони встигли побувати на чотирьох фестивалях і привезли з кожного перші місця та гран-при не лише вогонь, їх стихія, а й яскраве світло, яке заворожує не менше ніж полум'я вогню. Їх номери завжди відрізняються один від одного барвистими костюмами, численними світловими реквізитами, Тами та яскравими вогнями світла. Тож ми бажаємо їм не зупинятися на досягнутому, а завжди йти вперед до поставлених цілей. Вот такой сюжет у нас получился. Олександр, з якими визрасними групами ви там займаєтесь? У нас в театрі є три возрастних групи: це младша, середня і старша група. Татьяна, сложно ли учить ребятам всему этому? Даже старшая, младшая группа, кому может легче, легче дается, кому сложнее все-таки? Конечно же, нелегко учить ребят всему этому, но и учиться этому непросто. Главное желание, тогда будут хорошие результаты. Александр, а какие самые тяжелые трюки у вас есть? Скорее, сложность не в самих трюках, а именно с реквизитом, которым мы работаем. Так как с огнем выступать намного опаснее. Но это довольно зрелищно и красиво. Татьяна, а были ли какие-нибудь у вас травмы, может быть, с огнем? Ой, да, я помню, моя первая репетиция с огнем, как мы только поставили номер, у нас были там парные движения, и у меня был ожог на руке. Ну, все, сейчас все хорошо, и сейчас, слава богу, никто не получает травм. Как бы хорошо мы тренируемся без огня в зале, а когда уже подготовленные дети, мы вот... Попробуем их огнем, хотя бы просто тренироваться. То есть у вас тренировки происходят в основном только без огня? Без огня в зале есть специальный тренировочный реквизит для тренировок. А какие у вас реквизиты? Э, Пои, снейки, драгонставы, стафы, веера, чакары и их очень много, их перечислить будет очень долго. А с чем сложнее всего работать? конечно же, как Александр нам сказала, с огнем вообще, но по, тяжести это драгонстафы, снейки и чакар. А, Самое Татьяна, важное. а как давно вы занимаетесь обучением? Это с того момента, как мы стали работать в городском доме культуры Олеся Гончарах. Это 2012 года. А расскажите нам, пожалуйста, о своем руководителе. Наш руководитель театра «Огня Флэш» Карноза Сергей Романович – очень талантливый и целеустремленный человек. Благодаря его индивидуальному подходу ко всему, что касается к музыке, костюмам, к реквизиту и к самих постановок, мы есть теми, к, ну, кем вы нас видите. Татьяна, что вы можете пожелать нашим телезрителям? Я хочу сказать, что нет ничего невозможного, что все возможности и достижения только в наших руках. Всегда помните это. Спасибо, Татьяна, спасибо Олександр, що прийшли к нам, Расказали о удивительно интересном вашем искусстве. Дякую вам ще раз. Спасибо, Иван. Спасибо, Иван. До сьогодні можна зробити висновок, що доля людини це комбінація його рішень і вибраних шляхів, поєднання сміливості і волі, боєгузтва і слабкості. Що життя це низка наслідків наших виборів. Будь-яке рішення може змінити наше життя. Тому потрібно особливо уважно і обережно ставитися до зробленого нами вибору. На цьому програма завершується з вами була Марина Клеменко. До зустрічі на телеканалі Самар.